Короче, был у меня такой прикол, когда я купил эту машину, из-за которой я чуть не сошел с ума. В этом колесе что-то стукало при езде в любом режиме, то есть при любой скорости, там 20, 40, 60, 120, без разницы, ты едешь, оно стучит постоянно, ну и, соответственно, с разной интенсивностью. Искали, в чем могла быть проблема, оказалась проблема простая, которая решилась буквально за 10 злотых. Вот эта пружинка, когда ослабевает, она перестает держать вот эти вот тормоза, колодку. И она при езде начинает бегать туда, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. И по итогу стучит. Ну, 2 дня, по-моему, я мучился с этим всем. У меня есть там видео, я вставлю потом. 2 дня я с этим промучился, но нашел я буквально эту проблему через 2 месяца. То есть 2 дня я искал, ничего не нашел, искали механики, не нашли. И по итогу 2 месяца прошло, когда я нашел случайно на ютубе видео с этой пружинкой. Бачиш, яка залупа. Сука, це оцей, блядь, підар. Я тут уже, блядь, розібрав, я вже, блядь, все тут передивився.